Пойдем, не улыбаемся. Зрители контакт. Не надо пока срывать. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Krishna, Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar Srivasadi, Gaura Bhakta Vrinda, Krishna.
Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Дорогие жители города Нижний Тагил и жители и гости города из окрестных городов, приезжие, вас приветствует общество просто счастливых людей, которые хотят стать счастливыми. Вы ведь тоже хотите стать счастливыми. Вот вы пришли сюда с одной лишь целью – стать счастливыми. Больше нет цели. И мы ищем счастье, мы ищем все счастье, все люди на земле ищут счастье. Вы ищете, мы ищем счастье. И мы ищем счастье в материальном, в том, что мы здесь можем купить, потому что мы не знаем, как радоваться. Мы покупаем какую-то вещь, думая, что она принесет нам счастье. Но в этом мире всему приходит конец. Все вещи ломаются. Люди покупают новую одежду, потом выбрасывают. Покупают новую машину, через 5 лет она уже ее хочется поменять. И так совсем. Даже люди берут себе в жены или муж замуж выходят, но через какое-то время это приедается. К сожалению, в этом мире раздоров и лицемерия в этот век у нас 85% разводов. Практически люди не могут жить в мире, дружбе, в сотрудничестве, в счастье и взаимопонимании. А мы что призываем вас? Мы на самом деле просто пришли в выходной день попеть. И завтра пойдем петь. Просто от того, что нам очень хочется поделиться счастьем и радостью. От чего у нас это счастье и радость? От того, что все стоящие здесь, все до одного, кого вы видите, вот в этих необычных для нашей серых будней одежде, яркой, светлой, солнечной. Эти все люди прекрасно знают, что они всегда вечно живут. Они вечно живут. И это счастье от того, что мы знаем, что мы вечно живем, оно переполняет сердце и толкает нас делиться с вами. Вот сами представьте себе. Вот вы говорите, моя рука. Вот смотрите на меня. Моя рука, моя нога, моя голова, мое тело. Мы же говорим моя, мое, мое. Мы не же говорим я рука, я нога, я голова. Мы себя не отождествляем с этим. Вот если палец посмотреть, вроде это я, правильно? Но если палец отрезать и выбросить, вот это уже не я. Я-то вот здесь остался, а там не я. Но также можно и руку отрезать, выбросить. То я тоже здесь останусь, а это не я уже. Так что же тогда я? Когда мы говорим я, мы себя рефлекторно хлопаем по груди. Так делают все 7 миллиардов людей. И все дети так делают. И они все говорят, моя рука, моя нога. Так вот я, а где я? А кто я? Кто ты? Вот что такое ответ на вопрос, кто ты? Самый лучший ответ на вопрос, такой необычный, я сейчас вам скажу, на вопрос, кто ты? Ты тот, у кого нет души. Тот, у кого нет души. Почему? Потому что ты и есть душа. Ты и есть душа. Нельзя сказать, вот руки, ноги, голова, и у меня есть душа. Или печень, почки, селезенки, и у меня есть душа. Нет. Это у души есть это тело. У души есть эти печень, почки, селезенки, весь этот ливер. Понимаете, вот мы просто забыли. Вот сейчас машины едут, самолеты летят. Маленькая девочка стоит, она наивно думает, что машинка едет. Или самолетик летит сам по себе. Но она не знает, что в машине едет водитель, а в самолете пилот. Вот точно так же мы забыли, что в этом теле, которое биологическая машина является, есть водитель, который является душа. И в наших во всех традициях, традиционных, которых мы знаем, мы думаем так, тело умрет, а душа куда-то улетит. Вот я умру, а душа улетит. Так вот я и есть душа, я улечу, а тело-то, ну вот оно. Вот вы понимаете, вот этот мир, вот, ну чтобы просто понять, это же так нетрудно понять, что мы являемся вечной душой. Вот смотрите, есть мужчина привлекается какой-то девушкой, вот она живая, и извините, я просто на такие темы говорю, в этом мире, ну к вашему, может быть вы не знаете, но 100% смертность, поэтому, ну почему бы об этом не поговорить? Вот идет девушка, он сильно привлекается, раз она упала замертво, уже как-то неприятно, понимаете, вроде то же самое, все то же самое, но что-то ушло. Мы же все это, смерть дается человеку близких, для того, чтобы он осознал это понятие вечности. Ведь все стоящие здесь, никто об этом не думает. Это как раз и есть доказательство, что мы вечны, мы не хотим уходить с этого мира. Мы не хотим уходить. И вот эти вещи сейчас уже есть смысл начинать понимать. Потому что вот солнце, да, вот оно светит сейчас. Оно у нас называется солнце. Но в каждом народе его зовут по-разному. У него 1000 имен только на этой планете. И оно не перестает быть одним и тем же солнцем. Так же и Бог. Он приходил в разные времена, в разные эпохи, в разные народы по разными именами. Но это же не значит, что их много. Он также один. Просто каждый понимает по-своему. И когда солнце уходит за горизонт, мы же не считаем, что солнца больше нет.
Или когда сегодня утром или ночью, там вчера было дождь, не было видно солнца, мы же понимаем, что Он есть. Вот так же точно мы забыли, что Бог есть. И мы просто вам приглашаем вас в этот чудесный мир общения с Богом. Просто выбирайте себе традицию, какая вам нравится. Любая. Вам нравится Аллах, повторяйте имя Аллах. Вам нравится Будда, повторяйте имя Будда. Нравится Сын Бога Иисус, повторяйте Иисусову молитву. Повторяйте имена Бога, и вы будете счастливы. Цель человеческой жизни заключается просто в одном. Всю жизнь искать Бога. Всю жизнь изучать свой ум. Всю жизнь искать святого человека, независимо от традиции. И вот если вы это будете делать, ваша жизнь изменится. Она может измениться в эту секунду. Потому что все в этом мире основано на вере. Когда вы учились, вам говорили, что вот есть атомы, есть электроны, вы же не видите. Есть электромагнитные волны, зрение — это электромагнитные волны, звук — это электромагниты. Вы же не видите это все. Но вы принимаете на веру. Почему бы вам не принять на веру, что Бог есть? Кто-то вам сказал, что Его нет, и вы поверили, а почему бы не принять обратно? Если вы поймете это, то ваша жизнь с этой минуты изменится навсегда. И вы станете счастливыми. Чего и желаем всем. А мы поем Харе Кришна Рама. Кришна — это всепривлекающий Бог. Поэтому мы тут, у него такое имя. Рама — это всерадующий, поэтому всерадующий. Харе — это энергия Бога. Мы поем 3 имени. Это единственная песня, снизошедшая с духовного мира. Единственная на земле вибрация, которая прямая, дает нам связь с духовным миром. И поэтому мы испытываем все вот это счастье. Посмотрите на это лица. Их нельзя имитировать. Они не просто так улыбаются для вас. Они просто сияют изнутри. Если вы поймете, что есть такое счастье, идти к Богу, служить Богу, любить Бога и узнать, кто Он такой, вы станете точно такими же счастливыми. Удачи вам! Харе Кришна! Спасибо!
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.
Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bravo! Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama
Побежал? Меня-то забыли, а меня-то забыли. Что, все готовы? Да. Все машем ручками. Все влезаем. Не закрываем лица друг другу. Секунду. Готов? Да. Ой, мамочка. Мама, уже все. Уже не... Они иначе все посыпятся. Сейчас мы в этот кусик. Я понял. Там дальше что есть? Там нет, Да есть. Ну какой этаж будет один? Какой этаж в смысле? Ну, Суворовский, да. Суворовый. Понятно. Наверное, по жизни. Потом не было охранника, сказал, жители как-то. Это у нас завтра такая. А завтра по движению папа будет.
Как вам? Нормально. Видели такое раньше? Нет, первый раз. Да?
Обалдеть! Что такое красота вообще?